Первый палтус у нас на подходе. Михаил подтягивает. Нет, треска, думали палтус. Но треска даже может больше моей, но не меньше, это точно. Я снимаю. Ну вы вдвоем снимите, мы втроем все будем мешаться. Так. Опа! Порвешь. Порвешь. Вот попал. Вот он какой. Ух ты! Подожди. Это побольше, да. Ну все, выключаемся.